Я поступил в институт в Одесский в 2003 году. Закончил в 2007, факультет ВДВ. Пошел служить в город Николаев. Ну, лейтенант, старший лейтенант там. Командир взвода замком роты. Потом началась война. И командир разведроты, потом заместитель командира батальона. Запекли бои за аэропорт. Это была очередная наша задача. Серьезные самые бои были. Это в, июнь июль август месяц прошлого года аэропорт он просто было как все видели как это ну, все как все про, за происходящим следили вот и я это воспринимал как нормальную очередную задачу было тяжело да было тяжело туда заходить находиться там было проще было тяжело туда выходить для меня положительно что мои группы которые заходили мы заходили по 105 человек э -э ни одного погибшего у меня, у меня лично в моих группах не было раненые были да там саши Руки оторвала, я еще тогда писал об этом. Но вот. он сейчас как бы протезирование, все там занимается нормально, как бы человек живет. Все остальное это очередные задачи. Там было настолько интересно, что я не знаю, если бы было еще так, я бы еще как бы э, ну поработал, потому что у нас там было все налажено, все было хорошо тогда, когда мы работали конкретно, когда работала 79-я бригада. И не должно быть такого, там я начальник ты дурак. Должно быть, надо прислушиваться каждому, как, как в разведке, допустим. Все мнения важны, а решение принимает командир. Там я всегда заботился о своих людях, в любых моментах, в любых движениях, там боях, отдыхах. Всегда был с людьми, как бы здесь я тоже работаю. Я пришел как бы, усилить, так сказать, помочь Таищу Фацевичу в работе и помогать тем парням и девчонкам, которые решили выбрать эту работу. Может кто-то говорит, что там плохо, там какие-то фотографии, но это все сверху. А внутри работы там очень много. Надо к ним прислушиваться, решать их все проблемы. Даже если какие-то нерешаемые, чтобы, чтобы э, сотрудник знал, вот я говорю, как бы, чтобы боец знал, чтобы сотрудник знал, что у него есть командир, у него есть папа, к которому он может всегда обратиться, который ему всегда поможет. У меня есть опыт руководителя, организатора, допустим. Я работал всю жизнь с людьми. Всегда у меня были люди в подчинении. Как бы я знаю, как с ними работать, как организовывать вопросы, какие-то коммуникабельность, какая-то там сейчас. Тем более система только развивается. Ну, тем более, как по армейской теме, должна быть дисциплина, допустим, вот эти вот какие-то там нюансы, там, пунктуальность людей воспитывать, чтобы люди там, чтобы было как это дело чести, чтобы человек был нормальный, честный, правильный как человек. А если руководитель вообще нормальный, я считаю, то и подразделение будет на высоте.